Вітаю вас. Природа запрограмувала людину як комплекс, здатний до саморегуляції та відновлення. Наш каркас, кістково-суглобна система, також підпорядкований цій закономірності. Він може витримувати навантаження, які в десятеро перевищують середню норму. Чому ж тоді захворювання хребта не дають повноцінно жити людям різного віку? І чи можна вберегти себе від таких хвороб? Саме це ми і будемо з'ясовувати сьогодні у програмі Медицина. У 80% випадків причиною болю у спині є остеохондроз. Це дистрофічне захворювання хребта, що характеризується ураженням міжхребцевих дисків, найчастіше у шийному та поперековому відділах. Виділяють кілька причин виникнення остеохондрозу порушення обміну речовин в організмі, слабкий фізичний розвиток, генетичну схильність. Зустрічається це захворювання не лише у людей похилого віку. а и у молодых физично развитых и даже у тех, кто регулярно занимается спортом. Часто мы читаем в прессе, остеохондроз помолодел. Это действительно так. Если мы раньше думали, что там где-то после 45-50 лет э, начинаются развиваться остеохондрозы и все проблемы с ним связанные, так сейчас он действительно помолодел. И сейчас и в 20 и в 30-летних есть жалобы, связанные э, с развитием остеохондроза. Причина остеохондроза – это, в первую очередь, конечно, сидящий образ жизни, гиподинамия. Вот. И, естественно, отложение солей. Приходит жалобами, связанные с остеохондрозом. У больного не поднимается рука, болит голова, плохо поворачивается шея, тяжесть в голове. А причина – остеохондроз шейного отдела позвоночника. Иногда у больного появляются острые боли в сердце, межреберная невология а причина остеохондроз грудного отдела позвоночника. И когда совсем, говорят, отнимается нога, ночью не знаешь, куда ее деть, боли в пояснице, выкручивают в области коленного и тазобедренного сустава и поясницы – это симптомы остеохондроза поясничного отдела позвоночника. Наш хребет це основа, яка тримає все тіло. До того ж, це складна структура, що тісно пов'язана з усіма органами та системами нашого організму. Якщо ви довго сидите, ходите або спите в неправильній позі, починають стомлюватися м'язи не лише спини, а й всього тіла. Отже, хвороба може поширитись на весь організм. Сьогодні існує чимало способів лікування остеохондрозу – від прийому лікарських препаратів і до оперативного втручання. Втім, розвитку цієї хвороби можна протистояти і природними засобами, такими як дикрасин. Це витяжка страв стабілізована слабким розчином соляної кислоти, яка є провідником діючих лікувальних компонентів глибоко в суглоби і тканини, завдяки чому покращується кровообіг, укріплюються стінки судин, знімаються болі, лікуються і омолоджуються суглоби та хребет. Дикрасин єдиний препарат, який в змозі зупинити процес відкладення солей, а значить, і зупинити подальше. развиток деформующего артрозу и остеохондрозу. Эффективность его зависит естественно от набора трав, от тех веществ, которые экстрагируются из трав, но еще и тем, что декрасин э, проникает глубоко в суставы, потому что там внутри сустава именно он должен действовать. Но чтобы он туда проник, надо проводник. Так вот соляная кислота является проводником. Соляная кислота это не страшно, это среда нашего организма. Это для того, чтобы только вот эта соляная кислота, являясь проводником, доставила все вещества, действующие экстракты трав, именно непосредственно к очагу поражения. С практики я могу сказать, что Чаще развивается остеохондроз шейного отдела позвоночника. Вот когда и давление скачет, и голова болит, и тяжесть в голове, это остеохондроз шейного отдела позвоночника. И он можно не проводить общий курс лечения, а локальный. То есть берется два флакона декрасина и втирается декрасин в шейный отдел позвоночника, в плечевые суставы, в мышцы спины, в подлопаточные области – Первый флакон втирается каждый день, второй через день. Очень эффективно. При остеохондрозе поясничного отдела позвоночника декресин втирается, начиная с пальчиков на ногах. Втирается в каждый пальчик на стопе, в стопу, в подошву стопы, в голеностопный сустав, в икроножную мышцу, в коленные суставы и, естественно, в поясничный отдел позвоночника и в два тазобедных сустава. Втирается тоже первый флакон каждый день. Вот на сколько дней хватит, первый флакон закончился, тут же берется второй и втирается. Вот. Ну, естественно, при остеохондрозе грудного отдела позвоночника декрасин тирается в грудной отдел позвоночника. Ну, практически после первого флакона больные говорят, ой, уже как хорошо, и голова поворачивается, и ничего не болит, и движение в ключевых суставах, или если поясничный отдел позвоночника в тазобедренных суставах, в коленных суставах, движение становится свободными, и больной чувствует себя комфортно. За последнее десятилетие декрасин стал один из самых популярных препаратов. Загляните на сайт Министерства здравоохранения, и там в тридцатку самых популярных препаратов вошел декросин. Это среди многих тысяч препаратов, зарегистрированных на Украине, декросин вошел в тридцатку. Это говорит в первую очередь о том, что он очень эффективен. Легше запобігти захворюванню, ніж потім його лікувати. Якщо здоров'я спини для вас має значення, обов'язкова профілактика остеохондрозу. варто намагатися вести рухливий спосіб життя, не переїдати, займатися спортом, регулярно відвідувати басейн. Фахівці рекомендують плавання на спині та стилем брас, а також аквааеробіку. З вами була програма Медицина. Побачимось!